просто на коррупционные э, денежные средства, на коррупционные потоки и будут выведены из страны. Если по поводу коррупции затронули тему, э, происходит ли сейчас борьба вообще у нас в стране с коррупцией, такими коррупционными схемами, с монополиями? Да, у нас э, борьба с коррупцией э, происходит в активной фазе. На моем личном примере, я подал, поверив впервые в истории Украины, в открытый конкурс на должность директора Национального антикоррупционного бюро Украины. Это наивысшая должность в стране, которая будет заниматься, правоохранительная, которая будет заниматься борьбой с коррупцией высших чиновников первого, третьего ранга. Это не ниже заместителей министра и главы администрации. Я подал документы, поверив, что действительно в стране решили, наконец-то, через год после революции достоинства, через... Год после таких событий, которые привели людей, и та коррупция, которая привела людей на Майдан, они с ней хотели бороться. Через год, в общем-то, власть решила это сделать. Я так, так же поверил. И на первом же собеседовании, как только я, единственный кандидат из 180 человек, предложивший два первых шага директора Национального антикоррупционного бюро, на мой взгляд, это первый шаг, запретить всем чиновникам с первого дня, как заработает Национальное антикоррупционное бюро, всем чиновникам подследственности Национального антикоррупционного бюро, всем запретить выезд за границу. На какое-то время, а я бы запретил навсегда. Если грабят Украину, пусть здесь мучаются с деньгами рядом с нами. И второй шаг. Я потребовал сделать реестр немедленный когда и сколько раз за последние пять лет чиновники этого уровня высокого покидали Украину. Мы понимаем, что если один раз, то это в отпуск, если больше одного раза, мы понимаем, что люди туда ездят покупать недвижимость или прятать деньги. Соответственно, после того, как я предложил два этих шага, на мой взгляд, которые должны начать борьбу с коррупцией, я тут же был из конкурса удален. Поэтому, на мой взгляд, кроме как с шуткой отвечать на ваш вопрос по борьбе с коррупцией, я не могу, потому что я изначально отношусь к любому конкурсу в нашей стране, отношусь с шуткой. То есть получается, что вот эти вот громкие лозунги по поводу иллюстрации, борьбы с коррупцией, это просто как бы получается слова. Нет никакой иллюстрации, нет никакой борьбы с коррупцией. К сожалению, я не верю, что она даже начнется, поскольку мы знаем, кого комиссия приведет на должность директора Национального антикоррупционного бюро. К сожалению, мы предполагаем, что теперь и вся команда антикоррупционного бюро будет создана под этих людей. И я не понимаю как Международный валютный фонд, который, вот, я думаю, что только сейчас понял, что произошло с этим конкурсом, что произошло с выборами. На, на директора Национального антикоррупционного бюро. Я понимаю, почему Международный валютный фонд затягивает э, выдачу очередного транша кредита, поскольку одним из э, условий было создание независимого органа, в который не должны были попасть э, предыдущие правоохранители, высокие чиновники, которые до этого боролись с коррупцией. Я лично э, с осени 2014 года добивался возвращение этой нормы в закон про Национальное антикоррупционное бюро, которое народные депутаты сегодняшнего Народного фронта почему-то тихо исключили. Как только прошли парламентские выборы досрочные, коалиция согласилась на мои условия и внесла эту норму в перечень вопросов в коалиционное соглашение, за что я благодарен практически всем фракциям. Верховной Рады Украины. Это проголосовано. Проголосовано э, только, к сожалению, в феврале. Эта норма и на, глобально на конкурс она э, не действует. Поэтому на конкурс подали документы все бывшие правоохранительные, большие чиновники из правоохранительной системы. И к сожалению, они и выиграют так называемый в кавычках конкурс. Спасибо. То есть получается это не то, что недоработка какая-то государственного чиновника, это просто ну, нежелание морозиться. Нет никакого слова подобного о власти, о любой недоработке. Власть это очень умные, мудрые проницательные, циничные и прагматичные люди. И ничего просто так они не делают. Если МВФ поставил задачу «дадим кредит, но только создайте антикоррупционное бюро», то оно было создано, но создано не спеша. Сегодня у нас без пяти минут лета 2015 года, а законопроект президент подал летом 2014 года. Я вообще не понимаю, как можно создавать новый орган целый год. В стране мне непонятно, что происходит. Реформы должны быть каждый день, каждую минуту. Реформы в стране должны исчисляться не годами и даже не месяцами, а неделями. Но, к сожалению, схемы и ошибки предыдущей власти, они продолжаются и скорее всего, изменяться не будут, поскольку народ молчит и не реагирует на то, что происходит. По поводу, скажем так, теневой экономики, так называемый черный капитал, какая часть черного капитала сейчас в Украине и на чем сейчас сделают? Я думаю, на этот вопрос долго даже нет смысла отвечать, потому что мы с вами видим, да, доллар с 8 до начала революции достоинства, до сегодня практически без 5 минут 40 или 50 гривен за доллар, это говорит о том, что все, что не берется или не грабится из государственного бюджета Украины, выводится за территорию Украины. Опять же, мне непонятно, почему... Верховная Рада шла, новая, новые команды, новые фракции шли с э, своими тезисами и с криками, что запретят вывод валюты из Украины. Но кипрские соглашения и кипрская схема, как и другие схемы, до сих пор не закрыты, и я не верю, что они когда-либо будут закрыты. Более того, на уровне некоторых государственных предприятий, в которых э, до сих пор э, контрольный пакет при минимальном пакете акций держат наши действующие олигархи, к сожалению, также государство не получает никаких дивидендов с этих компаний. И поэтому сегодня коррупционные потоки, я могу только ответить фразой, словами Михаила Саакашвили, который сказал, что приехав в Киев после революции достоинства практически весной, летом 2014 года, заходя в самые дорогие рестораны столицы, он практически один сидел, поскольку ему надо было провести какие-то переговоры. Сегодня, спустя год, он прилетает в эти же рестораны, а там надо уже занимать места за неделю. Это говорит о том, что новые коррупционные потоки в стране освоили новые. И, соответственно, к сожалению, ничего не делается для того, чтобы это остановить. Но есть какие-то, допустим, примеры вот этих коррупционных схем, которые действуют на сегодняшний день? Так, эти примеры выложены во всех социальных сетях, они выложены на всех центральных сайтах. Более того, подобные примеры выкладываются с фамилиями, с должностями, и никто на это не реагирует, повторюсь сегодня с борьбой с коррупцией никто не занимается. Мы все ждем, когда наш президент все-таки поставит жирную точку и скажет «стоп». Но такое впечатление, что от него мы не услышим этой команды. Непонятно почему. Он должен был давно показать свою политическую волю в борьбе с коррупцией. Но, к сожалению, на фоне последнего конкурса на директора Национального антикоррупционного бюро даже у меня опускаются руки вообще говорить или бороться с коррупцией в Украине. Какие сферы сейчас в Украине наиболее коррупционоемкие, скажем? Ну, у нас говорят коррупциогенные. Любые Можно сферы. Пара. У нас главная коррупциогенная сфера – это политика.